Сегодня в ДК ФИИ творческое объединение «Оазис» проводит традиционный зимний фестиваль из цикла «Вспоминая классиков авторской песни». Каждую зиму мы меняем классика творчества, которых вспоминаем, и в этом году очередь пришла к песням Новеллы Матвеевой. У нас собралось больше 20 исполнителей из Калуги, Москвы, Обнинска, чтобы вспомнить любимые песни этого автора. Но самое интересное на таких фестивалях – это сочетание хорошо знакомого и неожиданных открытий чего-то нового у, казалось бы, известных авторов. Потому что каждый исполнитель привозит что-то свое. И иногда это совершенно для нас неожиданное и новое. Мне кажется, что посмотреть эти записи будет интересно всем. Спасибо. Шагом-шагом под британским флагом навстречу пальма пыльная плыла издалека. Между листьев кровь заката словно грани там прижата с растопыренными пальцами рука. Ты не сетуй, Томми, о родимом доме, бей барабан, бей Томми, не грусти. Ржавые трубы, мы просим про тайны трубить. Я вас не знаю, мне ваших секретов не надо. Зная секреты, трудно мечтать и любить. Верю, ах, верю тому, что за этой дверью, за твою ночь. Bye.